этот камин мог дотопиться и без дверцы тоже. Но в угоду безопасности хозяевами было решено поставить дверцу, потому что вот вы видите, дрова стреляют и вскакивает сюда угольки. Это не очень безопасно. И, кстати, с дверцей топится лучше. Почему? Потому что у нее есть возможность регулирования скорости потока. Вот здесь шибер. Если мы его полностью закроем, горение начнет медленнее. Если мы полностью откроем шибер, гореть начнет быстрее. Очень удобно. Я вообще всем рекомендую ставить дверцы. Конечно, открытый камин это красиво, но с дверцей он становится безопаснее и удобнее.